Ну, значит, как развести костер в лесу? В принципе, сложного ничего нету. Сегодня и лес не особо сырой. Как я записывал то видео с фаером. Кстати, будет у меня на него ссылочка. Ставлю как это. Подсказку. Ну, самое простое это, если есть у вас хвойный лес. Потому что тут таких вот сухих елей до хрена. Обламываем вот эти вот веточки. Они всегда сухие. Они даже в самый-самый сырую дождливую погоду, они всегда в принципе сухие. Наламываем вот такой мелочевки побольше. Именно самой-самой-самой мелкой мелочевки. Ее можно и корой развести. И чем угодно. Где-то собака лает. Недалеко. Загоняют кого-то. Вот. Наламываем побольше вот этой мелочевки. Это ничем не вредит елям. Абсолютно ничем не вредит. Даже наоборот. Польза. Чуть потолще ветки берем. Они все равно сухие. Просто складываем рядышком пока. Чтоб не бегать. Вот эти вот маленькие елочки засохшие. Их тут вот пруд-пруди. Сносим поближе к костру. Там, как люди, там огниво, какие-то таблетки. Ну, огниво штука спорная, надо сказать. Почему спорная? Потому что им все-таки надо уметь пользоваться. Нужен сухой материал, чтобы разжечь. Труд, какая-то береста, березовая кора. Даже, ну, смотрите, да? Лес. Вот впереди березка стоит. Вы с нее кору не сдерете никогда. Ножом можно надрезать, конечно, снимать, но зачем вандальствовать? И мы проще вот такими мелкими ветвями развести, елочками засохшими. Ну, ломать их. Благо их тут в достатке. Ну вот я тут отвлекался чутка. А то тут вроде какой-то собака кого-то гоняла. Мало ли, кто-нибудь шмальнет, меня попутает с лосем с каким-нибудь или с кабаном. Пошумел чутка, тут выключился. Но вроде как ушла собачка. А я пока тут костерчик как раз сложил. Вот. Сверху потолще, а вот снизу как раз вот эта мелочевочка. В принципе, она должна разгореться от зажигалки или от спичек. Но для уверенности, чтобы наверняка, можно найти сухую траву. В принципе, она в конце осени, в начале весны, да и летом ее можно найти, если она не выгорела, или откопать, что тоже облегчит вам задачу. Возможно, какая-то береза поваленная, с нее кора снимается легко, но учитывайте, что кора будет также сырая, очень сырая, и довольно проблематично разгораться. Бумажка, может быть, какой-то кусочек бумаги есть. У меня, по-моему, нету. Раньше я брал сюда газету с собой почитать на привальчике или ночью, пока ночуешь. И костерчик развести.
тут шарится. Ладно, сейчас попробуем просто зажигалкой его разжечь. Что из этого выйдет, посмотрим. Угу. А, кстати, я работаю обычно в перчатках, когда собираю костер или какое-то укрытие себе на ночь. И всем рекомендую, берегите свое здоровье, любые раны в руках, на ногах, мозоли, без разницы, порезы, ушибы, ссадины. Это очень довольно-таки опасно в лесу, особенно при длительном марше, каком-то маршруте недельном, месячном, там даже трехдневном, двухдневном. Может пойти загноение, заражение крови. Ну, зачем? Берите свое здоровье, это никому не нужно. Это не какие-то там лишние понты, что там, в перчатках, белоручка или еще что-то. Зачем лишние травмы, порезы, какие-то проблемы в будущем? Не так сложно перчатки одеть. Во-первых, удобнее некоторые деревья ломать, те же самые ели, ту же самую траву дергать, в которую можно порезаться. Ель колючая. Вот я себе сделал такое местечко, лапничко накидал, чтобы задница не отмерзла, пока я сижу, хаваю. И колючки впиваются, перчатки хоть чуть-чуть, но руки спасают, приятнее. Не пренебрегайте такими какими-то простыми вещами, перчатки, хорошая удобная обувь, хорошие носки. Это продлит ваше удовольствие пребывания в лесу, снимет большую часть проблем каких-то, и у вас останутся хорошие впечатления о вашем походе, путешествии, времяпрепровождении выходного дня в лесу. Ну, на природе, не только в лесу, там на озере, кто в степи живет, кто-то в лесотундре, тундре, там без разницы где. Удобная хорошая обувь, удобная хорошая одежда, минимальная защита, минимальное внимание к каким-то мелочам, и вы вернетесь домой счастливыми, радостными, отдохнувшими, со звенящими, гудящими ногами и с несказанной радостью в сердце. Что, ладно, отвлекся опять на свои философские размышления. Будем сейчас разводить костер. Так, сейчас перчаточку сниму, зажигалочку достану. Может быть, не разгорится. Но это не значит, что это все ерунда, брехня. Надо было помельче просто наломать, совсем помельче. Лучше, конечно, на какую-то кору. Но, в принципе... Ага, не возьмется, наверное. Ну да, не взялся. Так. Сейчас. Надо, кстати, их плотно сжимать, вот эти вот мелкие еловые ветви. Давай. Разгорайся. Единственный недостаток елового костра, он просто жутко дымит. Ну да, не хватает чуть-чуть плотности костра. Оп, ай! Ну, схватишься. Я думаю, что уже, в принципе, схватится. Надеюсь на это. Или не схватится. Ой. Там трещит затопленная печь. Приятно думать о лежанке. Друг милый, не велеть ли в санке кобылку, дыма, бурую запречь и навестить леса густые. И как там? Навестить поля пустые, леса недавно столь густые, и берег милый для меня. О! Наглядный пример.
в принципе, разгорается. Просто зажигалка, просто меленькие еловые веточки. Ну, 2-3 раза чиркнул. Все, костер, в принципе, готов. Немножко этот просвет получился между большими и малыми ветками. Я думаю, сейчас разгорится. Единственное, да, вот самое мне что не нравится в елке, еле, это она дымит просто, люто дымит. В нее дыма очень много. Вот. Ух ты. Костерчик мы запалили. В принципе, теперь он разгорится легко. Главное смотреть, подкидывать. Теперь уже можно будет кидать потолще ветки, какие-то стволы деревьев тоненькие повалены, опять те же сухостойные ели. Чтобы дать много-много жару костру, вам пригодится лапник. Почему? Сейчас покажу. Какой-нибудь кусочек оторву. Он очень интенсивно горит, когда разгорается. Он начинает трещать и интенсивно гореть. И если вы ночуете в лесу, боитесь, что там какие-то шумы, надо много света дать, просто кидайте охапку лапника, он разгорается, и там получается очень-очень много света, жара, треска. Отпугнет и хищников, и людей. Вот, во-во-во. Такими характерными щелчками пламя выходит. Сразу начинается много жара, огня много, дыма тоже много. Если есть, в принципе, не только ели, это сосна подойдет, пихта, лиственница, все, любая хвойная, любое хвойное дерево вот такой вот эффект имеет. Чем больше кинете, тем больше будет костер. Кстати, очень интересная вещь. Если очень-очень сырой лес, снизу закладываете мелочь, разжигаете ее, сверху кидаете большую охапку лапника, и наверх можно все что угодно, хоть там с болота вытащенные топляки. Он дает очень-очень много жара и будут гореть. Они разгорятся, они просохнут, надо очень много лапника. Если провалились куда-то и еще что-то, ну то есть дыма много от него, это понятно. Быстро согреться, пока костер, опять же, лапника накидали, быстро поставили. То, что вонять дымом будет одежда, это все фигня, она все равно будет вонять возле костра. Дымом, да и, как сказать, вонять. Кто-то брезгает, мне, например, нравится запах дыма. Лучше нюхать запах костра, запах дыма, чем краску, химозу или еще какую-нибудь отраву городскую. Ох, сейчас у меня чуть-чуть рухнет. И одежда очень быстро просохнет. Считанные, ну, полчаса, может поменьше. Хотя бы подсохнет, прям не будет такого сырости. Понятно, что полностью просохнуть это другие условия нужны и более длительное время. Ну вот, наглядно, просто зажигалка, просто ветки, никакой бумаги не было, ничего, просто веточки, меленькие. Они, я еще раз повторю, всегда сухие, на сухостойных елях. Даже в ливень, в лютый, там, я не знаю, в любую пору они всегда будут сухие. Потому что чаще всего они под кронами более взрослых деревьев, которые не дают им намокнуть. Плюс древесина еловая имеет такое свойство, она не сильно так отсыревает, как та же самая осина. Вот сейчас поломаем. Ух ты, блин. Эх.
Не взял топор просто. Хотя собирался. Потому что я изначально планировал записать это видео о костре. Но свой туристический топорик я так и не взял. Ой. Я предпочитаю классические костры. Есть костры, конечно, длительного горения, типа там надья, свеча, тому подобное, но большую романтику я испытываю от такого вот открытого мощного огня. Не всегда он нужен. Не всегда ветер, конечно, в ту сторону, в которую нужно. Что-то я как-то погорячился малость. Оп. Ой. Вот так вот. Мощный, хороший костер. Достаточно было всего лишь одной зажигалки. Ну, тихо-тихо, не обваливайся. А почему я выбрал это место? Ну, вода. Довольно тихое закрытое место. Сухо. Костерчик. О, полетели искры вовсю. Эх, так сидишь и смотришь на огонь. Сзади вода. Лес вокруг, тихо, спокойно. Просто офигенно. Да, еще недостаток хвойных пород древесины, дерева. Это в том, что они страшно трещат, страшно разбрасывают искры. Я не знаю, даже слышно ли будет. Треск стоит просто лютый. И искры летят во все стороны. Летом, конечно, не очень такой костер хорошо полить. Можно лес сжечь. Но жара от него просто мега много. О, блин, щелкает. Лучше всего использовать, конечно, осину какую-нибудь буреломную, там, не знаю, орешник, валежник какой-то. Но костер развести, конечно, лучше вот такими вот хвойными породами дерева. Он быстрее разгорится, гарантированно разгорится. Ой. С него хватит жара и последующий ваш. Закладку, последующую закладку более сырых дров. Сейчас пойдем посмотрим что-нибудь, поковыряем.
Ну вот. Сложил я старый орешничек. Сухой. Сыроватый, он как раз просохнет сейчас. Будет гореть, мало дыма, мало искр. Щелкать не так будет. Что лучше взять? Чем Ну ладно, пусть валится. Чем лучше разводить костер? Спички, зажигалка. Спички, безусловно, должны быть всегда. Простые спички, если есть возможность, охотничьи спички, ветроустойчивые, если есть возможность таковых. Но как минимум один коробок простых бытовых спичек в пакетике, зиплок пакеты, с этим самым такая сверху закрывается, всегда должны быть. Зажигалка, хорошая зажигалка. Я не говорю, что она там зипа какую-нибудь или еще что-то. Просто крикет, биговская зажигалка. Они хорошо работают, они долго работают, они не такие дорогие, в районе 25 рублей одна штука. У меня, например, всегда с собой в аптечке. Она же и небольшой типа EDS, ADC, как сейчас модно говорить, придумали тоже слово. Там у меня есть складенек, маленький нож, зажигалка и огниво. А также спички еще охотничьи. Это на самый такой случай, если трындец какой-то. Все потерял, она вся со мной. По карманам где-то у меня 2-3 зажигалки, спички. Привык, меня дед выучил, что всегда огонь должен быть с собой. Вообще, 3 самых главных вещи, которые должны быть с вами. Ой, блин, развалился. Развалился мой костер. Подпалил. Ох, хорошо. Надо еще подпилить. О, уже 20 минут записываю. Вчера речь мне придется вырезать. Вот. Значит, я даже забыл, на чем я остановился. Три основные вещи. Блин. Три основные вещи. Это огонь, то есть средство разведения огня. Горит. Нож. В идеале пара ножей. Хороший мощный нож
Ну там не надо супер дорогие там трындец. И складной такой вот постоянный, это как бы, ну хотя бы один, любой. Вообще, просто хороший, надежный любой нож, хотя бы один. Аптечка. Как ни странно это прозвучит. Еда. Еду можно найти. Те же самые березовые почки можно заварить, если уж там на то пошло. Там муравейник растормошить, муравьев пожрать, змею найти, лягуху выловить, там поймать кого-то, зайца в селке. То есть еды в лесу много, на самом деле много. Побеги папоротников, там что-то какая-то трава, мох. Этот самый не мох, а как его называется, блин, забыл. Как лишай такая фигня. Не лишай, который на коже, а эти. Ладно, потом вспомню. Ой, надо еду готовить по совместительству, рассказывать дальше. Вот термосик мой любимый с чаечечком и раздербаненный сухой паёк. Вот, значит, что дальше? Аптечка. Почему аптечка? По аптечке я запилю отдельное видео. Там я более подробно расскажу. Не будем тратить сейчас время на то, для чего она нужна, зачем. Просто примите как факт. Ну как аптечка. Не прям аптечка, там может быть какой-то наборчик небольшой средств каких-то там самых необходимых. Там бинтик, обеззараживающее, что-нибудь такое кровоостанавливающее. Может полноценная аптечка, здоровая, быть носимая, там, не знаю, только без разницы. Просто нож, средство разведения огня, то бишь спички, зажигалки, фаер, там, огниво, это без разницы. На этом тоже подробнее как-нибудь остановлюсь на следующем выходе. То мне время малость поджимает опять. Никак мне не выползти надолго прям в лес. Это 3 основных вещи. Что дальше? Мы не берем, естественно, одежду. Голый в лес никто не пойдет. Это нонсенс. В лес в прогулочных тапочках идти и в трусах. Собственно, ну, как говорит, хорошо. Собственно, и все. Это основные вещи, с которыми вы при должном понимании происходящего, при минимальной подготовке, при том, что вы не будете паниковать, вы сможете прожить достаточно неплохо какое-то время в лесу. Какое время? Это уже другой разговор. Тут уже зависят такие факторы есть, как навыки, как подготовка, как удача. Хоть странно это звучит, но удача. Удача такая штука. Значит, ну а сейчас перейдем немножко к еде. Вот, значит, у меня раздербаненный сухпайок, армейский, наш. Срок годности у него до марта месяца, до 28 февраля, то бишь, ну, марта. Но часть блюд имеют срок годности плюс полгода, по-моему, или год. Один я уже съел. Кстати, охрененная штука, был очень удивлен, что наши пайки, в принципе, годные, очень вкусные, очень такие хорошие. Брал я его по цене по 230 рублей за коробку, 2 килограмма 100 граммов. Считаю, это очень хорошая цена. В пределах 300 рублей, 350 их стоит брать, если хороший срок годности. Дороже уже не вижу смысла, потому что за эту цену уже можно взять тушника, пару банок хлеба, и они, в принципе, перекроют все и хватит. Насколько его хватает? Ну, на 3 дня, в принципе, хватит. И по килокалориям, и по вообще по сытности мне на 3 дня его хватит. Даже учитывая, что я буду ходить. Очень много сахара, очень много энергии дает. В принципе, больше ничего лишнего не надо брать.
Ой, что взять вместо сухпайка? Говорит, тот же тушняк с хлебом или галетами. Ну, тут они, конечно, идут армейские галеты. Армейские галеты, мука пшеничная, обойная. Мгм. Любые печеньки пресные, там обычные крекеры, хлеб черный лучше брать, не белый. Многие, правда, любят булочку, но я склоняюсь лучше черный хлеб. Э, Какие-то блюда сублимированные, частенько продаются в упаковке, тоже типа таких. Там блюда сублимированные, типа блюда длительного хранения, блюда туристические, тоже в пределах, если 300 рублей, вполне, оно одно блюдо на день хватит. Да вообще можно, в принципе, брать все, что не портится. Не портится как минимум 2-3 дня. Это как минимум. И съедать начинать от меньшего срока годности к большему. Ну как, многие берут там шоколад, сникерсы. Блин, да, в них дохрена энергии. Сам я лично пробовал двое, двое суток жрать шоколадки, сникерсы. В принципе, 3 шоколадки на день хватает вот так, за глаза. Но другая проблема. И потом сахар просто скакнул в кровище. Башка трещала. То есть это какая-то была, видимо, от нагрузки, от того, что было не очень много воды все-таки. Ты ж не пьешь литрами ее в лесу. Утоляешь жажду, пошел дальше, там что-то делаешь. Просто дико, я глюкометром померил, там, по-моему, под 10 единиц его было, или под 11, сейчас все нормально, у меня нет сахарного диабета, все нормально, но просто 2 дня ел одни сникерсы. То есть, ну, это ни хрена хорошего. В экстремальной ситуации, конечно, допустимо, кстати, надо. Сижу, трещу, как обычно. Начал разогревать. Кстати, в армейском наборе вот такие вот спички водоветроустойчивые. Чем мне еще нравятся? Сухпаи армейские. Вы еще получаете вот такие вот охрененные вещи бонусом. Ну что, я взял жевательную резинку, повидло. Повидло, кстати, вкусное. Мне охрененно повидло яблочное понравилось. Оно очень вкусное. Галеты. Рагу из овощей. Попробовать я взял, чуть не пробовал. В общем, мне понравился паштет печеночный. Вкусный вообще, прям как в детстве я советский ел. Вот такой же вкус охрененный. А там снизу, наверное, нигде ни хрена будет. Салфетки дезинфицирующие, потому что ручки вроде протерли и кушаем. Понос никому в лесу не надо. Дизентерии и прочие какие-то нехорошие вещи. Шпик. И без, как его называют, этот разогреватель портативный РП-3. Почему не на костре? Неровное пламя, она начинает снизу подкипать пища, а сверху она какая-то такая не очневская. Пришел к выводу, что на этих на таблетках лучше разогревает, ровнее. Открытая уже. Сейчас кашку-малашку разогреем. Я уже вон полил его. Не в ту сторону сложил. Хрен с ним. Можно было, в принципе, на костре, но мне на этой хренове не понравилось. Быстро, четко. Воняет, правда, вообще жутко. Кладем таблеточку, это все обратно складываем. На 3 приема пищи рассчитано. Я думаю, что мы сожрем за один. Баночку кто-то прокалывает банки, я открываю еще, чтобы посмотреть на состояние. Нормальное. Каша гречневая с говядиной. Так. По времени час. Почти что. Как-то я... Где-то мои сжигалки. Возюкаюсь.
таблетка разгорелась. Сейчас разгорится получше. Запах у нее, конечно, отвратный, когда она горит. Ох, жара сколько. Ух. Надо еще, наверное, подкинуть пока. Вот. Ставим на этот мангальчик и ждем, пока загорится. О, она сразу же заскворчала. Вообще мигом зашкварчала. Чаечку и спить. Ой, я чуть сегодня совсем не горячий чай взял. Досадно. Ну ладно. А. Ой, опять же, берегите свое здоровье. Здоровье оно одно. Зачем лишние проблемы? Почти. Нагрелась. Я бы рассказывал. Уже час прошел. Что попробуем? Рагу. Ай, фу, фига себе нагрело. Жара просто. Обжегся. А? А вы костер, костер. А? Горячо. Кашка подоспела. Вот эта вилка у меня есть, нет? Да, ложка.
Ложка пластмассовая, армейская. Оригинальная. Мгм. Изумительная, кстати, греча. Почти что нету черных каких-то вкраплений. Мясо, кусочки говяжьи красные. Подойдет тем, кто не кушает свинину. Потому что и так и есть. По каким-то религиозным соображениям или еще по каким-то причинам. Что очень неплохо. М. Паштет, наверное, подогревать не надо. Ну вот, этого перекуса просто даже с избытком. Но так как я кушать сегодня уже не буду, поэтому стоит подкрепиться заранее и сразу. А я же не знаю, есть ли шпик мне смысл открывать. Ну, посмотрим. Каша вкусная. Там еще перчик. Я, кстати, перец ни разу не пробовал с него. Что там за перец? И хороший ли он вообще? А остренькое я люблю. Да и достаточно полезна острая пища. Если, естественно, желудок переносит. Ну, так себя. Перец какой-то не перченый. О, не острый. Тоже подгорело. Ладно. Ну вот. Очень был удивлен, на самом деле, когда купил сухпайок, первый раз его жрал. Ел. Деревенская. Мой акцент деревенский. Ну, что для наших солдат очень хорошо готовят. Очень и очень достойно. Блюда достойные, все достойное. Есть огрехи. Допустим, типа юппи такие хрени растворимые. Не знаю, как они называются. Ну, просто галимый сахар. Этот персиковый малиновый концентрат, что ли такое, как-то так. Дерьмо дерьмом, просто сахар в воде. Потом сыр плавленый. Ну, говно. Я его есть не стал. А все остальное шоколад офицерский. То, что он, да, он не кусается, это его минус. Но он, в принципе, нормальный шоколад. Обычный нормальный шоколад. Плотный, сублимированный. Не хуже. Только что не молочный. Мне, может быть, нравится молочный. Но он не хуже каких-то всяких там Альпенгольд, прочего барахла.
в каше очень... Ну, сейчас-то не будет видно. Надо сразу подербанить, кусочки достать. Мяса много. Но на самом деле я как-то брал какое-то сублимированное блюдо. Рис с говядиной. Не помню что. Отвратнейший там. Рис отвратнейший. Говядина, жилки вот эти всякие такие вот, куски жира, папанки как обрезают, всякое вот это вот барахло тут напихано, ну просто, да ну нахрен. За 400 рублей такое жрать, да у меня кошка есть не стала. Ну, разрекламировал армейские пайки на халяву. Надо Министерству обороны счет выставить за рекламу. Вот так баночку надо потом убрать. Естественно, сразу же с собой оставлять нельзя. Так, попробуем рагу. О, остыло уже. А сейчас только кипело. Погода дает все знать. Овощное рагу. Рагу из овощей. Знать бы, что здесь. Следующее блюдо. Я просто, ребят, не очень люблю овощи. Всякие эти нарезки, фигески. Поэтому это не мое. Всякие овощи резаные. Нет, они невкусные. Они очень даже ничего, но я не люблю всю вот эту вот фигню. Как-то я не знаю почему. Не люблю овощные салаты. Мясо, каша, картошечка, сам этого. Ладно, у меня есть паштет еще. Паштет замечательная штука. Паштет. Опа. Паштет с галетами уходит вообще на ура. Надо было его подогреть, может быть, чуть-чуть совсем. Ну ладно. Ну. М? М. Костер тут погас, совсем другая атмосфера стала. Прохладнее. И как-то кстати, все прихожу сюда. А никак не могу нормальную сиделку себе сделать. Ну, надо сказать, на блюда побольше, которые мне не по душе пришлись из сухпайка. Причем про рагу из овощей я не могу сказать, что она плохая.
Тихо стало. Хорошо. Ветра нету. По кронам немножко идет ветер, а так нет. Покушали, сил даже прибавилось. Можно еще часика два обходить. Прям уже надо будет выйти. Мне собираться домой, уже темнеет. Сейчас дни короткие, декабрьские. Ну и дела есть дома. Хотя в такую погоду поночевать в лесу в декабре месяце вообще это... Ну, увы, не получается. Что там у нас? Опа, по камере. 50 минут видео. Ладно, пока. Ну что? Сейчас я тут костерчик догорит, соберусь. В принципе, такой небольшой обзор и сухпайка, и как костер развести простенький. Думаю, что получился. Чаечку попью. О, голод прошел. И буду собираться домой. Если что-нибудь путное встречу по дороге, конечно, сниму, расскажу. Надеюсь, в следующий раз я не забуду сделать тент, показать, как это делается. Я тоже хотел, сегодня не забыл. Радейку тоже не взял, надо было ее выгулить. Ну, как обычно, собираешься, а в результате все через одно место. Поэтому я говорю, 3 основных вещи, которые должны быть с вами. Нож, огонь, аптечка. Все остальное, даже если вы забыли, это приходящее и уходящее. С ножом, с огнем, с аптечкой. Ну, аптечка, как сказать, она на крайний случай. Это прям такое аварийная фигня. Нож, огонь, вы выживете. Нож без огня уже проблемнее, если дождь, если холодно. Огонь без ножа, ну, тоже так, я скажу вам, еще то удовольствие руками что-то там разделывать, отшкарябывать, там ловить, отрезать. Нож, огонь, аптечка. Это лично мое мнение. Я ни в коем не говорю, что это прям идеальный набор, который должен быть. Это личное мое мнение. Я считаю, что это должно быть именно так. На своем личном опыте, иногда на горьком опыте, по невнимательности, по незнанию, по неосторожности, по русскому авосю, а и так сойдет. О чем я потом еще расскажу тоже, конечно. Ну вот, как-то так. О, час времени. Ладно, давайте. Если что интересное будет, я подсниму. Если ничего, до новых встреч, ребят.